Хочешь кукуруз? На, кашку. Вот, Кукурузу хочешь, да? давайте вас. Да, ты моя сладкая. Кошечка как? Кура. Ксюша, это. Скажи тук-тук-тук. Тук-тук. Кто там? Раз. Жаб. Красная. Это я, скажи, внучка твоя. Очка твоя. Раз. Тихо. Были. Что говоришь-то? Были. Дед и баба. Дед. Кура. Курочка. Яичко упал. И пропил. Водичка упала. Огуречек вот. Обвалился потолок. Прыг-скок. Обвалился потолок. Пташку мало. Да, Лапку. ты моя сладкая. Фу. Ксюша, Засыпаешь, Тимулечка? Тимулечка. Спать? Курочка. Расскажи. Подталю. Прыг-скок. Обвалился. Пара-па-пара-па-пара-па-пара. Тёчка тяга. Прихоп. Жутко. Расскажи, скок. Обвалился по-пупорку. Потолок. Обвалился кок. Прыг-прыг, скок. Обвалился там. Ничего, морковка. Что там? Это приховка. Там темно, да, Кимулечка? Хоть кукурузу. Кукурузу хочешь? Иди кушай кашку кукурузу. На руку кукурузка. Руку кукуруку. Давай поцелую. И спать, да? Уала, девочка. Давай поцелую и спать. Давай поцелую, да? Да. Вот. Кимулечка спать хочет. Спать пора? Ой, как вкусно пахнет. Как? Засыпает. Ой, как кусает. Что? Что? А вот. Головой кивает слон. Спать пора. Пора. Лёг в кроватку. Только за вещку чунга-чунга. Все собрала. Ой, кого пугаешь-то, кого? Прыг, скок. Обвалился на лоб. Ксюша, Ксюша гуляет, да. пойдем купаться. Расскажи про красную шапочку. Вот такая, как вкусная. Давай почему? Расскажи про шапочку красную. Ой, какая. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Кто там? Тимочка. Это там Тимулечка, да? Я думала, внучка твоя красная шапочка. Купать хочешь, куку? Мокрый. Купать хочешь? Хочешь купаться? Нет, Тимулечка, сейчас спать пора. Пора. Да. Лёг в кроватку. Лёг в кроватку на бочок. Огуречка. Огуречка. Да, давай спать, давай. Вот какая кусает. Давай поцелуем. Поцелуем и спать. Спать.